стреляли по городу. Вот. По нам уже начали стрелять перед тем, как закончились боевые действия. Стреляли по нашему поселку. И когда бомбили мост, да, там у нас дома разрушились. Но жертва была единственная. Мужчина с Гагарина улицы на крыльце своего дома погиб. Это единственный был человек. Больше крови в поселке не было. И сгорел еще один дом. Это уже в конце боевых действий. А так, да, нам было страшно. Залпы были, это не передать. Потому что нам еще было вдвойне страшно, эти залпы шли на наших горожан. Мурашки по телу, я не могу просто. Это страх и ужас. Что пережили, это... Не, не желаю никому этого. А вот еще такие были слухи о том, что очень много было погибших, то есть ополчение делало вылазки погибшие то ли нацгвардия, то ли армия, которая стояла на Карачине, и вы собирали трупы и куда-то их закапывали. Боже, сохрани. Этого не было. Этого не. Мы вообще, жители поселка, мы ходили только по своей дороге, по своему двору. Мы не выходили за пределы. И единственное, значит, это второе, на вокзал за продуктами питания. Больше мы никуда не ходили. И не, мы не видели даже. Они к нам не опускались, солдаты. То ли Надзавардия, то ли армия. В поселке я их не видела никогда. Они нас не трогали, не насиловали, не убивали. Этого не было. И мы туда не ходили, трупы не растаскивали. Это просто провокация и ложь. Всегда стреляли первыми, летели к нам снаряды, а потом уже в ответ начинались лететь, ну, туда летели снаряды. Всегда было так, потому что мы сидели спокойно, никогда не начинали первые. Если даже летели, то летели очень далеко, что мы даже их не слышали. И страшно было то, что над нами, над головами у нас, над домами летали снаряды, на огородах разрывались, вот эти осколки были, все, крыши побиты у людей, у многих, вот это осколками снарядов, понимаете. А так у нас Военных мы не видели в глаза, и ополчения не видели. У нас здесь они, может, ночью и ходили, понимаете. А днем мы никакого насилия над собой мы не видели. Вот это единственная дорога жизни была на Меловой, до экспресса на вокзал и обратно. Обстреливалась эта дорога. И на Краматорск люди еще ездили на рынок за продуктами. Вот это было очень страшно попасть в такой промежуток, что когда обстреливали. И обстреливали один день в 11, другой день в 8, третий день в 3 часа дня. И все. Ночью, конечно, стрельба была, постоянная стрельба. И вот это в погребах прятались и сидели, а последняя ночь ужаса с 4 на 5, это было, конечно, очень ужасно. Это все содрогалось, все стреляло, да, это, ну, страшно было. Откажите, пожалуйста, вы стреляли больше с Карачуна или ополчение на Карачуна? Дело в том, что ополчение э, стрельнет, ну, типа загрызается, а потом с Карачуна стреляли. Да. В основном стреляли с Карачуна, да. Ополчение приехало, стрельнуло и уехало, а с Карачуна уже стреляли по этому. Хотим, чтобы у нас был мир, и мы не хотим войны. Чтобы наши дети смеялись и были, ну мы жили нормально, как, как раньше было все. Мы не хотим ничего. Ну, страшно вообще было, снаряды летали. У меня дома даже есть целые пули, снаряд есть. Парашюты, если ракеты. Мне тут в дома попадали снаряды, недолеты от ополченцев. Ну, что еще можно рассказать. Ну вот эту вот крышу когда разбили? Это ну, где-то месяц назад. О, тут говорят, даже собаки голову снесло осколком. Вот так вот. А жители живут, а? Жители, да, два раза ему в снаряд во двор попало. Первый раз осколками забор покрылся, а второй раз в крышу попала уже. Мой дом, мой дом только крыша сгорела на сарае, и все. А, ну, как, как, ты сам спрятался? Не, в хате сидели, пока, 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 стреляли. Недавно вот вышка завалилась. Ладно. Ну, а что-нибудь интересный случай можешь рассказать про себя? Интересный случай? Ну, когда я ехал по восьмиквартирной, снаряд сзади упанул, в двухэтажный дом попал, а я в это время рядом ехал. Вот это страшно было очень. Вообще, хотелось сказать огромное спасибо за освобождение нас, нашим дорогим солдатам. Всем, кто принимал участие в освобождении, мы очень рады и очень счастливы, что мы теперь живем свободно и спокойно спим в своих кроватях ночью. И вообще, хотелось пожелать им, чтобы, чтобы они все живы, живыми вернулись и здоровыми домой, своим семьям, своим домам и желать им всего самого хорошего, и силы духа им, и веры в победу, что мы победим, и Украина будет единая. Нам было страшно, отсюда мы получали, потому что крыши многих разбиты, окна, во дворах, конечно, да, на огородах было много снарядов. Ужас, конечно, страшно. И армия сожгла дом. А армия ну, сожгла? Ну, армия это... как сожгла, Зина, Ой, как что? было дело. Приехали на улицу, вот здесь, на... Ну, они стреляли. Он не... Приехала машина, приехала какая-то у них установка, они начали стрелять на вышку. И в ответ, конечно, да, были ответные удары, и у нас горел дом. Мужчина остался чудом жив, он выскочил, но ну, живой он остался. Дом, конечно, восстановлению не подлежит тому.